Всем привет, ребят, с вами Хори. Я сейчас после школы иду. Красиво, солнышко светит. Красота. Я сегодня не одна, а с новым членом команды. Привет. Исайка, привет. Вот. Грязь. Ой, сейчас скину вещи. Ленька покинул чат, он сегодня не с нами, а с нами сегодня Симбочка. Ты чего там? Я вещи скинула. Что делать будем? Не знаю, вещи собирать. Ну да, можно. А что еще делать? Сегодня так тепло. Скажи, что мы сегодня пережили? Мы сегодня пережили напор мальчиков. Ну нет. Ну ПР по-русски мы сегодня пережили. Вот что мы пережили. Еще, мы хотели снять видео в физкультурном зале. А ты на стоп поставила? Нет. Это. Мы хотели снять видео в физкультурном зале. С колечком. Я случайно по потолку, вот именно по потолку мячиком. Не надо рассказать эту историю. Я расскажу в телеграм-канале. А ты мне ссылку скинь. Ну, хотя там никто не смотрит пока что. Но вы заходите, ссылку я закреплю в описании. Если видео получится выложить. А еще меня очень сильно потянуло на отель Хазбин. Не знаю почему, но меня потянуло. Я пытаюсь учить этот танец Энджела. Он очень классный. Сейчас. Там подруга. Нам. Мой телефон покатился куда-то далеко. Недалеко, но покатился. Надеюсь, он жив. Ты еще понимаешь, что я показываю? Ну, не так. Да подожди. Ну, ты не... Спасибо. Мы видосик записываем на ютубчик. Да. Ищите себя на ютубе. Ребята, сейчас будут встретить таких милых девочек. Они сказали, что мы милашки. Вон они идут. Им большое спасибо. Да, и пусть они ищут себя на ютубчике. Спасибо им. Ты куда, Исайка? Плюм. Ты чё, тут можно просто так залезть? Все. Меня реально тянет на отель Хазбин. У меня в башке засела песня этого Энджела и сам Энджел. И танец плюсом. Ау. Кольцо давит немного. Скажи. Че? Пока что ничего не умею, но допустим. Но она за мной повторяет. Подожди, дай. Что ты делать? На, погоди, давай меня. Нет, смотри, давай меня. Не, покажи меня. И так. Ну вот, типа, пока так. Ну, типа так. Гони камеру. Не буду. Дай камеру. Дай я тебя поснимаю. Снимать не будем сейчас. Дай тебя Я не поснимаю. люблю лицо. Все, я не буду снимать. Стой! Я не люблю лицо показывать. Ну вот, блин, почему ты всегда нажимаешь давить? Что? Так всегда делает ласточка. Смотри камеру. Я ненавижу лицо показывать. Я в маске чаще снимаю. Я очень редко лицо показываю. А что мы делать будем? Уже 4 минуты, как ролик идет.
Очень тут красиво. Скоро каникулы, будет чаще выходить видео. YouTube, если ты это смотришь или будешь смотреть, то, пожалуйста, дай мне выложить ролик с Исаей. То меня YouTube не любит выкладывать всякую фигню, а ролик с Исайками не хочет выкладывать. И что ты делаешь? Красиво. Ну, у нас есть Симба, по крайней мере. Он сегодня был со мной на информатике. Симба, спасибо, ты мне помогал. Чмок. Симба мне очень помог на информатике. Да, я брала его в школу. Так мы и так почти что в школе. Но мы возле нее. Ребята, если вы смотрите отель Хазбин, то скажите, кто вам нравится из персонажей. Вот мне и Энджел. А тебе кто? Мне Чарли. Чарли. Ее папаша. Тебе Люцик нравится? Ну, не... Но я имею в виду как персонаж. Ну, вот как персонаж нравится, а как так нет. Но мне тоже Энджел нравится как персонаж. Я тебя понимаю. Это Но хорошо. если был не персонаж, я бы тебя прибила. Да нет, фигня. Ты чё? Я ж тебе ДЗшку не задала. Все. Короче, мы в физкультурном зале занимались КВДшечкой и квадробрикой. И я учитель у этого чучундрика. Я учу ее заниматься квадробрикой. Ну и чему ничего интересного. Ребята, сейчас будем придумывать ДЗ для чучундрика. Для Исайки. Исайка, какой тебе ДЗ задать? Не знаю, любой. Короче, делаешь прыжки через предметы, прыжки на кровать. Так. И... Прыжки с кровати. Ну, это легко. Ходьба. Бег, ходьба и все такое. Короче, потом еще снимешь видео, покажешь, как ты все сделала. Хорошо. Че ты раздеваешься-то? Не раздеваюсь. Это просто крутишь. Нафига? Я тоже. Ты Не получается. на улице нет. А вот летом будет больше видео с КВДхой. Обожаю КВД. Не, ну реально. Не, мне еще знаешь, что нравится? Ты все время будешь повторять за мной. Да. Я тоже хочу научиться. Ребята, я не понимаю, где наша весна? Тут куча снега. Уже половина марта прошло. Тут снег. Снег. Как хорошо. Вы понимаете? Кстати, летом будут видео с маской и с Исаей, и с КВДшкой. Исай это и Симбой, может быть. А скоро будет 24 число. А зачем тебе? Просто так. Ну да. Сегодня какое? Сейчас. Оно будет 19. через 15-20. Так, через... Это вроде пятница. Нет, это суббота. Подожди, стой. Завтра 20-е. Это 20, 21. Стой. Это Говори с 18-го, а я говорю 2 недели. Ну, 18. Понедельник. 19. вторник, 20. среда, 21. Четверг. 22. пятница, 23. суббота, 24. воскресенье. А чем тебе? Не знаю, просто рандомно просто задала. Ну через неделю. Не, я же... Ну, можно. На эту неделю вообще воскресенье. Разделение. Ребята, я заметила, как вы активно начали отписываться. Это не дело. Исайка, я никогда этого не делала, но попроси подписчиков подписаться, людей. Ребята, если вы любите нашу любимую хоречку, и меня... Вот ты впервые снимаешься. Блин, сколько попыток было? Ну да, попыток много. Давай. В общем, ребята, я вас очень сильно прошу, подпишитесь на канал, пожалуйста. Вот.
Мы вас очень-очень любим. Вы наши хорики. Орёчки сейчас. Ладно. Стой! Обнимаю. Камеру. Сними, пожалуйста, мой наушник. Сейчас Исаик покажет, чему она научилась, когда я ее учила. Давай. вот курточка хорошая. Рубашечка уже. Ходьба. Рысь. Ну, рысь надо подтянуть тебе. Я так хочу. Надо тебе подтянуть ее. Ноги выше поднимай. Ладно, прыжки. Торможение чуть-чуть не получается, это да. Торможение я тебе покажу. Ну, уже молодец, лучше. Сейчас. Останови уже. А? Чё вообще снимать, я не знаю. Ребята, напишите в комментике. А давай вопрос-ответ. Ну, типа, по твоему каналу ты мне будешь задавать вопросы, а я буду отвечать. Да, это будет в следующей серии. Ребят, напишите в комментах, кто хочет вторую серию по Майну. Да ё-моё. Первая серия у меня уже есть. Кто хочет вторую, пишите коммент. А ты знала, что у меня на канале вышла серия по Майнкрафту? Знаю. Да. Да. Ищешь? Только я уже не знаю сама, где она. Ой. Я вспомнил, я ее удалила. Перезаписать надо было. Это видео было слишком длинным. О, здесь появилась вкладка. Ладно, ребят, кто хочет рубрику «Вопрос-ответ», пишите в комментариях. Ну, а с вами я прощаюсь. С вами была Хори. И Исаечка. Всем удачи, всем пока-пока. Мы вас любим. Да.